В Таджикистане стали уже пропадать и сотрудники правоохранительных органов. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, какой абсурд творится в стране. Подписывайтесь на наши обновления, точно будете в курсе всего самого актуального. Родственники разыскивают сотрудника ОМОНа, подразделения особого назначения МВД Таджикистана. По их словам, Сангали Камолов 20 мая вместе с бойцами ОМОНа отправился в Рушанский район к БАО, но по дороге пропал без вести. Власти сообщили родственникам, что он утонул в реке в ночь на 21 мая, но они не верят в эту версию. МВД Таджикистана пока официально не заявляло об исчезновении или несчастном случае с ОМОНовцем. По словам родственников Сангали Камолова, якобы вместе с ним утонул еще один человек. Однако неизвестно, сколько бойцов ОМОН находилось в машине и что стало с остальными, если утонуло только двое. Источник, близкий к правоохранительным службам в Хароге, сообщил 23 мая, что недалеко от Рушана пропали без вести 7 бойцов отряда особого назначения МВД. Шухрат Камолов, брат Сангали Камолова, 23 мая сообщил, что не очень верит в версию об его утоплении. Нас вызвал замминистра и сообщил, что Сангали утонул в реке, будучи за рулем машины. Он выразил соболезнования. Мы несколько раз звонили в министерство и просили сообщить нам информацию о ходе розыска, но там не отвечали, сказал собеседник. По словам его брата, Сангали Камолов год назад устроился водителем в ОМОН МВД. И сейчас они просто не знают, к кому обращаться, чтобы найти своего родственника. Бадахшанская автономная область — это совершенно отдельный район Таджикистана, и что он населен не таджиками. Это, хотя в советское время их всех называли таджиками, припамирскими таджиками, но это памирские народности, которые отдельные совершенно. Это группа памирских народов: шугнанцы, игнопцы, рушанцы, ишкишинцы. Это достаточно большая группа народностей. Они очень сильно отличаются от таджиков. Длительный период времени между бадахшанцами и официальным Душанбе были достаточно сложные отношения, потому что ведь Эмомали Рахмону удалось установить контроль над всей территорией Таджикистана очень не скоро. То есть еще после разрешения гражданской войны на территории Горного Бадахшана происходили столкновения. И в целом проблема была в том во многом, что это приграничный район с Афганистаном, через него шли очень важные торговые пути. А как вы относитесь к такой ситуации, к тому, что пропало 7 бойцов ОМОНа? Куда они могли пропасть? Как вы думаете? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Контролировать этот горный район, тем более на той стороне находится афганский Бадахшан, очень сложно. И поэтому, конечно, Душанбе всегда стремился установить прямой непосредственный контроль на территории этого района. Ну, собственно, это ему удалось. По большому счету, мы же не слышали про Горный Бадахшан очень долго, никаких негативных информаций, вплоть до после осени прошлого года. Я думаю, все-таки главный вопрос заключается в том, что с ноября прошлого года, почему, собственно, идет такое ухудшение ситуации, резко ухудшилось экономическое положение. И как бы ухудшение экономического положения в целом в регионе и в этом районе, естественно, тоже оно, безусловно, не могло не сказаться. Также МВД назвало 46 жителей Рушанского района ГБАО членами преступных и экстремистско-террористических группировок, принимавших участие в митингах, и все они задержаны. Их родные заявляют, что это мирные жители, которые не были причастны ни к каким преступным действиям, в том числе террористическим. По данным сайта МВД, эти 46 человек приняли участие в митингах 15 и 18 мая в Рушанском районе Горно-Бадахшанской автономной области. Список был опубликован 2 частями. Первый раз с именами 19 человек, во второй раз в него попали имена еще 27 человек. Судя по коротким сообщениям, которые сопровождают фото задержанных, в их домах были обнаружены оружие и боеприпасы. В целом задержанные были членами группировок, возглавляемые 3 лицами. Это Халбаш Халбашов, Юдгор Гуламхайдаров и Кулмахмад Паллаев. В беседе 23 мая родственники назвали их простыми жителями Рушана, имеющими уважение среди населения. По их словам, Халбашов и Гуламхайдаров были офицерами пограничной службы и Комитета по чрезвычайным ситуациям Таджикистана. Проблемы с пандемией, теперь конфликтом между Россией и Украиной привели к ухудшению положения таджикских мигрантов на территории России. Многие из них вынуждены вернуться, и сейчас этот процесс возвращения происходит дальше. И как бы ситуация экономическая не становится лучше, потому что в Таджикистане же демографический взрыв, и как бы земли мало, ресурсов мало, ситуация просто вот по целому ряду направлений резко ухудшилась. С учетом того, что регион очень бедный сам по себе, горный, там достаточно тяжелая ситуация, поэтому, конечно, у них, и я думаю, что это одна из причин, которая привела к тому, что люди начали на самом деле вступать в такой конфликт с властью, и власть, в свою очередь, попыталась максимально жестко среагировать, потому что они полагают, что с учетом ситуации в Афганистане это может стать как некий, то есть если они вдруг гипотетически потеряют контроль над Горным Бадахшаном,
то для Таджикистана это изменит для Таджикистана всю ситуацию на южных его границах с Афганистаном. И в том числе это изменит ситуацию и, собственно, в отношениях афганистанцев с Центральной Азией. В списке, опубликованном МВД Таджикистана в качестве членов организованной преступной группы Холбашоева упоминают Саида Брор, Шадавлатов и Сарбаланд Халбашев. Один из жителей Рушана сказал, что хорошо знает Сарбаланда, брата Халбаша. Он уважаемый человек, был занят своей повседневной жизнью. Они не были террористами. Халбаша Халбашова уважают все жители Рушана, сказал он 23 мая. На опубликованных МВД фотографиях видны синяки на лицах некоторых задержанных. Среди задержанных мужчины в возрасте от 24 до 53 лет. Среди якобы сдавшихся добровольно Амирбек Кайобеков и Нуридин Саидов, бывшие руководители отделений запрещенной в Таджикистане партии Исламского возрождения в Рушанском районе, а также 15 членов преступной группировки Халбаша Халбашоева. Партнеры Таджикистана закроют глаза на применение силы в данном случае, просто потому что геополитическая стабильность для всех, возможно, важнее. Таджикистан имеет достаточно серьезную централизованную вертикаль власти, отлаженную, отработанную за десятилетия, поэтому нет каких-то формальных оснований того, что она не сможет, условно говоря, взять под контроль ситуацию. Таджикская власть достаточно консолидирована, понятно это, мы же понимаем, там семья Эмомали Рахмон очень серьезно все контролирует. Как вы относитесь к такой ситуации? И как вы думаете, эти люди действительно состояли в террористической группировке? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Возможно, у вас есть какие-то интересные истории. У нас пока на этом все. Оцените наши видео подпиской и лайком. До скорой встречи.